Радует то, что была самоотдача большая, но у нас есть э, такой компонент хоккея как дисциплина, и это как бы такое емкое слово, но туда входит очень много э, таких игровых моментов и бытовых моментов, которых мы можем добавить. Поэтому, что касается дисциплины, я считаю, мы процентов на 50 только сыграли. Вот в этом я вижу как бы усиление игры и Конечно же мы надеемся, что будет чемпионат Украины в следующем году не хуже уровня, чем в этом году прошел. Надеемся, что он будет еще лучше. Поэтому как бы ждем, ждем, что мы еще лучше заиграем и добавим, и в общем-то не ударим лицом в грязь на следующем чемпионате. Ну, болельщики молодцы со стажем, потому что я уже забыл, когда это а, было. Забыл. Да, но я шучу. Но я надеюсь, что детский как бы хоккей надо, не надеюсь, а считаю, что надо и детский хоккей возрождать. И, конечно же, ну, в общем-то, и финансирование хоккея, и строительство катков, все это вместе взятых, я думаю, даст ну, как бы определенные результаты. Они не сиюминутные, но, конечно же, со временем надо... Надо время, и я думаю, мы возродим те традиции, которые помнят и болельщики, и мы помним, и гордимся тем временем. Мы на 100% были уверены в каждом игроке, и, в общем-то, та игра, которую продемонстрировали ребята, она как бы подтвердила наши надежды, и считаю, что есть еще ряд неплохих хоккеистов, которые достойно придут и выступят на смену нашим ветеранам, которые... Ну, нам помогают и расти и игрокам, ребятам, как хоккеистам, и в общем-то команде добывать победы так, которую мы сделали в Хорватии. Ну, на Великую Британию мы настраивались с самого начала как бы на них, как на основных, поэтому где-то где вот опять же в дисциплине нам э, не повезло с литовцами, но ребята достали всю волю которая оставалась и, в общем-то, с города поднятой головой завершила то, что было задумано и начато и продолжено. Хорваты, у них как бы тоже финансирование немаловажный вопрос, насколько я знаю, и на той игре был и премьер-министр, и, в общем-то, ребята ну, как бы полностью отдались игре, и, конечно же, мы благодарны им, то есть у них был стимул. И, ну, они помогли нам, да, мы тоже им благодарны. Естественно, если мы будем демонстрировать хоккей еще на более высоких скоростях, то, я думаю, вот это нам поможет, как бы, вот, ну, здесь есть еще, ну, те вещи, которые мы можем добавить, именно скорость и, как бы, движение, ну, не только скорость передвижения, но и мысли там, передач, скорость, все, как бы, вот это вот все в совокупности, я думаю, есть еще вот в этом у нас mm. у нас отличный э, э, как он отдел отдел Skautin. ну будем говорить скаутинг, mm. да, но аналитический отдел, который следит за всеми нашими спортсменами хоккеистами, которые выступают в других лигах, не только в Северной Америке, и поэтому, э, конечно же, мы будем привлекать и надеемся на помощь наших молодых, так сказать, легионеров. Ну, мы в этом сезоне как бы, дали шанс очень большому количеству молодых ребят. Кто-то ездил с нами в Японию, кто-то сейчас на чемпионат мира. И, ну, надеюсь, что как бы, ребята понимают, что мы даем дорогу молодым, мы не только едем там, лишь бы выиграть, и это вот. Ну, у нас идет такая планомерное омоложение команды, у всех есть шанс. Если выделять кого-то, ну, не знаю, вот. Ну, мы смотрим сейчас за игроком юниорской сборной э, Денискиным. То есть он и в белом барсе себя неплохо провел в чемпионате, и вот сейчас на чемпионате мира по Ю-18 хорошо сыграл. Ну, в общем-то, никому двери в сборную не закрыты, и кто проявит себя. Опять же, мы вот даже состав, который мы определяем на чемпионат мира, у нас был несколько хоккеистов, которые... Ну и мы считали, что они железобетонно в составе, но по тем сборам, которые провели, по двухсторонним играм, мы их как бы ну, не взяли с собой, потому что, ну, где-то, может, там сбавили, где-то, может, не расслабились, но заволновались, и поэтому тот состав, который мы повезли, ну, как бы это как ну, доказательство того, что у нас для всех открыты двери, и мы всех ждем, кто лучше себя проявит, тот играет в сборную. Нас как бы не волнуют неудачи, которые там где-то рядом. У нас есть конечная цель, мы ее выполнили, я считаю, это удача. То, что мы с литовцами так сыграли, ну, мы как бы не то, что мы специально проиграли, но у нас Опять же, был такой, ну, может, не тактический шаг, но мы хотели запудрить мозги Великобритании, чтобы выиграть потом. Но, опять же, мы не играли на поражение. Мы еще как-то выезжали на какой-то чемпионат мира, когда я еще играл. И нам каждому выдали по А4 с листиком, где были слова гимны. И заставили учить. Сейчас мы такого не делали. Вот ребята молодцы, знают гимны, и мы очень довольны этим. Потому что это от сердца и от души. И, в общем -то, ну, молодцы, еще раз поздравляю.